Здравствуйте, дорогие наши телезрители, которые с удовольствием часто дома, с семьей, с детьми, с бабушками, с дедушками смотрят такую телепередачу, как «Встречи у камина». Вот уже 4 года мы встречаемся с разными очень интересными людьми. Но сегодня у нас долгожданный гость. Долгожданный, потому что духовная жизнь должна быть у каждого из нас вот здесь. А мы до нее порой не дотягиваем. Поэтому епископ Орский и Гайский Ириней, вот наш владыка, наш человек, который мы прекрасно знаем, но очень часто боимся просто прикоснуться к тому, что делается этим человеком. Наконец-то у нас в гостях. Здравствуйте, дорогой батюшка. Здравствуйте, дорогие братья и сестры. И что мы хотим для вас, дорогие телезрители? Мы хотим, чтобы с приходом на наш телеканал «Евразия» все Восточное Оренбуржье, да, наши города, прочие, получили возможность общения с нашими духовными наставниками, правильно? Потому что жизнь наша советская сделала из нас таких людей, которые хотели бы прикоснуться и душой, и мыслями, но иногда просто боятся. И я в их числе. Вы знаете, наоборот, я очень рад, что в советское время говорили, что такое грех, как бороться. И всегда говорили, есть золотое правило этики. Относиться к другому так же, как ты хотел бы, чтобы относились к тебе. Это слова Христа. Есть эти слова в Священном Писании, где четко Христос сказал, поступайте так, как хотели бы, чтобы другие поступали по отношению к вам. И в советское время как раз призыв этот, обращать внимание на окружающих людей, делиться, помогать, он всегда был. Поэтому хорошо, что в советское время воспитывали нравственных людей. И очень рад, что многие люди вчерашнего дня в какой-то степени они смотрели на церковь, на служителей, как на людей, которые в какой-то степени страдали. Их в какой-то степени кто-то когда-то гнал, обижал. И у этих людей в советской эпохе, руководителей многих, было желание, особенно в 90-е годы, чем-то помочь. Искупить в какой-то степени свой грех, показать, слушайте, это было когда-то вынуждено или еще что-то, но мы сегодня готовы по-другому. Сегодня с молодыми людьми приходится работать в другом направлении. Они уже не смотрят на церковь, как на церковь гонимую, а церковь свободную. Значит, этим людям надо что-то давать. И в частности, очень рад, что мне удалось на протяжении больше 20 лет преподавать в разных учебных заведениях. На сегодняшний день я уже больше 9 лет в Орске, как правящий архиерей здесь на Востоке. И в Орске 9-й год я преподаю в нашем УГТИ, в нашем пединституте. И верю, что наши студенты благодаря встреч, благодаря лекциям станут лучше и уже обращают внимание на людей преклонного возраста, помнят наши истории, чтят. И то, что вы делали в советское время хорошее, они сохранят и умножат. Вы знаете, батюшка, мне в советское время довелось работать в ЗАГСе. И представляете, я регистрировала в Волжском доме бракосочетания, и приходилось мне регистрировать по 40 иногда пар в день. И надо же было что-то им еще и говорить, кроме тех слов, которые мы должны были говорить. И поэтому мне приходилось иногда посещать храм, слушать обряд венчания, которые хоть и тайно, но иногда проводились, и брать оттуда какие-то слова, какие-то мысли и включать вот в свою эту речь. Поэтому именно тогда я стала немножко приобщаться вот к этой храмовой жизни и даже использовать речи вот в своих передачах. В принципе, очень рад на то, что обращали внимание и даже указали на это, потому что если смотреть таинство венчания, то порой кажется, заканчивается необычно, даже страшно звучит. Жена
да боится своего мужа. Да, да убоится мужа своего. Но в каком смысле? В этом же послании апостола Павла есть слова: муж должен уподобляться Христу. И как Христос возлюбил церковь свою, так и мужья должны любить своих жен. Христос пострадал на кресте за каждого, за церковь, так и муж должен быть готов страдать в случае необходимости за свою любимую супругу. И тогда, в таком случае, жена, если знает, что у него муж, который любит, готов умирать за нее, жена боится потерять такого мужа. И это счастье для любой семьи. Замечательно вы сказали, батюшка, слова. А я, конечно, хочу для вас спросить, каким для вас был прошедший тяжелый пандемический год. И в хорошем смысле этого слова. И с какими тяжелыми вещами вы все-таки столкнулись? Для меня прошлый год, 2020 год, все-таки, с одной стороны, да, это трудный год, потому что пандемия, но с другой стороны, год победы, 75 лет. Но правда, для лично меня, с одной стороны, победа, с другой стороны, май месяц печальный. По той причине, что, будучи еще маленьким, подходил к бабушке и говорил: бабушка, а почему у моей мамы нет брата, нет сестры, она одна? Много раз спрашивал, потому что по линии отца был и брат, и сестра, есть двоюродные братья у нас. Она говорила: знаете, вот твой дедушка уходил на фронт, мне было 22 года, и он мне сказал: береги ребенка, а маме было чуть больше года. Жди меня. И она говорила: и если я полюбила одного, дедушку вашу, то я не смогла другого полюбить. Я хранила любовь и верность. Воистину, стать в 22 года вдовой и быть все время, хранить верность, память, это подвиг. Она начинала плакать, мы за ней. По этой причине тяжелый оказалось май месяц, потому что он 1 числа мая погиб в 45-м году, к тому же. Вот это печально. Но с другой стороны, все-таки общая победа, значит, закончились слезы смерти людей. Наступил мир. И всегда мы благодарили тех героев, которые отдавали свою жизнь, отдавали себя ради того, чтобы другие жили в мире. Да. У моей бабушки Валентины Авериной, казачки Айдерлинской, Кваркинской, было у прабабушки 5 сыновей, Авериных братьев. Сейчас замечательный памятник там поставили в Айдерле уходящим казакам, да? Один только вернулся с фронта из 5 казаков Авериных. Поэтому то, что вы говорите, действительно стоит. Вот. Ну, а в плане таких мероприятий, которые проходили для вас, таких больших дат, которые были в прошлом году, что вы хотите, какие даты вспомнить? Мы планировали проводить много мероприятий. Рад, что нам удалось провести Сретенский бал среди студентов. И подключились не только студенты ОГТЕ, а студенты учебных заведений нашего города. И, кроме того, присоединились Новотроицка, Изга и Медногорска. Вот что касается других мероприятий, практически не проводились, понятно почему. Для многих людей все-таки были слезы на глазах в прошлом году, потому что, считаю, неразумно поступили, когда приняли страшные решения не пускать людей на Пасху в храм. Побоялись. В какой-то степени можно понять людей, руководителей, но оправдывать до конца нет, потому что
не пускали на ночную службу, понятно. Много людей, оправдано в какой-то степени, да? Угу. Но если в течение дня люди приходили в храм в день Пасхи, то здесь стоять, ловить каждого, составлять протоколы на них, это просто было страшно, и было некрасиво. И мне, как руководителю, пришлось заступаться за людей. И по большому счету непонятно, за что надо было наказывать. Ведь наложили штраф 15 тысяч. Да вы что? Да. Только за то, что заступился за людей и сказал священникам, не надо вешать замки на храмы. Но для верующего человека пострадать за Христа, тем более в день Пасхи, на светлой седмице суд, как полагается, это счастье. И в какой-то степени те слезы, которые проливали, обиды людей, которые ходили вокруг в ночную пасхальную ночь и не могли попасть, то в какой-то степени утешение. Вот это рад. Но все равно понимаем, что и они неправильно поступили, они сами в какой-то степени сознают, ну, правда, публично никто подобное не говорил. И верю, что учтут тот печальный урок, опыт, который был у них. В связи с этим я всегда храню вот эти вырезки ангелов в белых халатах. Наши врачи, которые погибли от пандемии. Вот мне очень памятен Игорь Леонидович Пешков, кардиолог, врач скорой помощи. Галина Михайловна Микулик, врач скорой помощи. Сергей Новохадский, водитель скорой помощи. Их внесли в список памяти медиков. Но я хотела бы услышать от вас вот какие-то слова, ну, какие-то утешения для его близких, родных, окружения, да и для всех тех, кто чтит медиков. Несколько слов о медиках. Их тяжелый труд мне более-менее знаком, потому что с конца мая и по сегодняшний день я посещаю все больницы с ковидом. И был в Кувандыке, в Орске, в 1-й, в 4-й больницах, в Новотроицке, в Новоорске, в Гае. Встречался со многими людьми, видел больных людей, встречался с медперсоналом. И знаю, как тяжело врачам, как тяжело больным. Приглашали меня на телевидение в Москву. Приглашали по линии патриархии делиться опытом побывания священников в красной зоне. Так. Просили с правительства Оренбурга, с Оренбурга просили представителя нашего губернатора тоже рассказать. И я посчитал, что за январь месяц и где-то до середины февраля был в больнице с ковидом 18 раз. Вы в красной зоне? Да, в красной зоне. Одевались специально в какую-то Конечно, одежду? конечно, да, соблюдаю все нормы, все требования. Поэтому сегодня скажу низкий поклон врачам. Особенно первое время им приходилось просто ночевать, оставаться в больницах. А я вспоминаю такие слова. Человечеством правит врач. Предпочтение отдам я врачу. Я вручил ему первый плач и последний свой вздох вручу. Вы согласны? Да. Врач и священник – это две чаши одних весов. Правильно? Да. И вот врачи боялись обнимать любимых. Не дай Бог, кто заболеет. И причина болезни – я. Видеть слезы врачей приходилось. Вот иногда спрашивают, как нам быть? Особенно, когда больных было много. Несколько человек, а аппарат один. Да. Кого подключать? В какой-то степени человек понимает, что кто-то умрет,
что получается? Я соучастник греха. Я говорю, ни в коем случае. И беседуешь с врачом, приходя к больному, и утешаешь, и поднимаешь. Но иногда врачи удивлялись. Вы с этими больными общались по несколько минут, потому что заходил то в одну палату, то в другую. Они вас провожают. Выходят на балкон, выходят через окошко, смотрят. Маша тебе рукой. Что? О чем мы с ними поговорили? Вот. Какое Божье слово сказали, да? Да. Каждому. Угу. Но очень много зависит не только от лекарств, а от общения с пациентом. И первые, кто оказывает эту помощь, беседу проводит, врачи. Поэтому низкий поклон каждому врачу за труд и за мудрые слова, которые сказали больным, и они поверили. И очень печально, когда родные пациентов приходили и говорили врачам, вы не знаете, как лечить, вы не то делаете и прочее, прочее, прочее. Когда слышал, а ко мне тоже обращались, я думаю, ну что вы, вручили наш врачам, они делают все возможное, стараются, и они плачут. А вы попробуйте помолиться за них, чтобы у них все получилось. Понимаете, я говорю, вот ваше общение с кем-то оставляет отпечаток. Если вы кричите, если вы в гневе, что вы передаете медперсоналу? Те же эмоции ваши, негативные, и они с ними пойдут к врачам, к больным. Как будут чувствовать больные? Им легче станет? Нет. Тогда просто приходите поблагодарить, принесите что-нибудь. Передайте, ведь они дома не бывают по причине этой пандемии. Поддержите врачей. Да.